Повітря скрипить на зубах, наче порох, І кулі свистять біля скронь. За спинами мирних ховається ворог, І ми зупиняємо вогонь. Не вірячи в карту з відсутністю Крима, ми бачимо сни у вогні, Ковтаєм свинець за Донбас за країну на чорній брехливі піні, ковтаєм свинець за Донбас за країну на чорній брехливі піні, земля горить від крові і від поту, ридають матері у мирний час, ніхто крім нас. Не зробить всю роботу! Ніхто крім нас! Ніхто крім нас! Ніхто крім нас! Не зробить всю роботу! Ніхто крім нас! Ніхто крім нас! Розірвані нерви, придумані вісті! кипучі і праведний ніс! Іде хлопчина, Фантаж номер двести, бить кури, Колышний против. Да нас не поставит никто на колено, Доводили хлопцы не раз. Есть сила и правда, и есть Украина, А значит и небо за нас. Есть сила и правда, и есть Украина, А значит и небо за нас. Земля горит, и кровь, Никто нас, никто крім нас не сделает всю работу. Никто крім нас, никто крім нас. Час. Ніхто, крім нас, не зробить цю роботу, ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто, крім нас, не зробить цю роботу, ніхто крім нас, ніхто крім нас. Уважаемые телезрители, музыкальное произведение, которое вы сейчас услышали, было создано и исполнено заслуженным академическим ансамблем песни танца военных сил Украины. А у нас в гостях художественный руководитель и главный дирижер данного ансамбля. Заслуженный деятель искусств Украины, полковник Дмитрий Жанович Антонюк. Здравствуйте, Дмитрий Жанович. Очень рада видеть вас в Одессе и еще больше в нашей студии. Вы руководите ансамблем, который состоит из 135 человек. Ансамблем, которому уже 76 лет. Да. Его репертуар поднимал боевой дух еще в 40-х годах и сегодня является актуальным, нужным и востребованным. Как вам удается аккумулировать вот такой огромный и творческий, и личностный потенциал? И уже 13 лет, именно столько лет, да, вы руководите этим ансамблем. Вот. Где вы, находите силы? Как, вы как знаете, у вас силы нам дает, наверное, наша история. В 1939 году был создан этот коллектив, он прошел Семью фронтами Великой Отечественной войны дал более трех с половиной тысяч концертов. Вот. И дойдя до Берлина, 5 мая 1945 года, он дал победный концерт у Брандербургских ворот в поваленном Берлине, в побежденном Берлине. С ним, с ансамблем в годы Великой Отечественной войны прошли этот путь огненный Павел Павлович Вирский, замечательный балетмейстер, именем которого назван наш национальный ансамбль танца, Тарапунька и Штепсель великолепные юмористы, Марк Фраткин, Евгений Долматовский, балетмейстер Сегаль, баянист, народный артист Украины Резоль, Лев Николаевич Венедиктов, ныне здравствующий еще, он стоял у истоков со своим отцом в организации этого ансамбля. То есть вот та история, которую, тот задел, который дали наши деды, вот. И, и та историческая миссия, которая лежала на этом коллективе там, в годы Первой мировой войны и Великой Отечественной войны, и до сегодняшних дней она, она как бы подвигает нас делать, то, что мы делаем. Этот ансамбль был в первые дни Чернобыльской катастрофы в зоне. ЧС и давал концерт. Этот ансамбль выезжал с бригадами концертными в Афганистан, когда наши солдатики там воевали. То есть он всегда был на передовой. То есть это ну, такая своеобразная скорая моральная помощь, да? Ну да, это, это коллектив, который призван поднимать дух, поддерживать наших воинов. Мы летали очень часто э, в миротворческие наши контингенты, которые стояли в Косово, в Ране. Э, как бы, ну и сейчас получается так, что в, в это трудное для нашей страны время, мы вот с марта прошлого года, вот больше года прошло уже, мы более 100 раз были в зоне АТО, мы были во всех госпиталях Украины, мы были во всех учебных центрах, по подготовке, на всех полигонах. То есть мы постоянно ведем эту работу по, по поддержанию духа и вместе с тем по, по лечению души и сердца этих людей, которые ⁇ это лучшие люди, это цвет нации, которые сейчас стоят на защите нашей, нашей земли. Скажите, а вот подобных ансамблей много в мире? Так они уверена, есть в мире, в мире. Так... они есть в Польше, так они так есть во Франции. Осталось. В принципе, но ну, это форма, которая была больше как бы присуща э -э -э, Республикам Советского Союза. Вот, но есть хор э -э, армии Франции. Вот военный хор. Есть ансамбль такой вот в Польше центральный ансамбль. Вот есть такие ансамбли в Беларуси, в России, понятное дело. Вот в принципе такая форма есть, есть военных в, в странах НАТО. Вот больше там, конечно, используется форма такая, как военный оркестр. Но тем мы и уникальны, что это небольшая, скажем так, военная филармония, которая может и умеет все. И не только филармония. Ну да, вы понимаете, вы танцует... вот в, в, в штате ансамбля три больших цеха: это орке оркестр, хор, балет, ну и э, такая галерея солистов, которая работает в разных жанрах и направлениях. Поэтому ну вот, патриотические песни, песни высокого гражданского звучания это одна из составляющих репертуарной политики. А вообще, конечно, тот концерт, к которому мы готовимся и который мы покажем 23 мая в театре Водяного, это ну, такая ретроспектива всех жанров всех направлений в хореографии, в музыке, в вокальном жанре, в инструментальном жанре. Вот, mm -hmm. поэтому я думаю, что это будет необычайно интересно, и в Одессе будет море удовольствия. Вот, и шторм впечатлений, и эмоций. Я, я надеюсь, что... Дело в том, что вот 24 года независимости у нас не было сольного концерта в Одессе. Мы впервые даем такой грандиозный, большой концерт. В двух отделениях, где-то порядка там трех часов он будет длиться. Приезжает более 100 человек, которые будут на сцене. Это балет, хор, солисты, оркестр. Вот мы привозим несколько премьерных произведений в инструментальном жанре, в хореографическом жанре. Mm -hmm. Вот это будут очень интересные солисты, интересные сюиты вокально-хореографические, даже несколько театральные, скажем так. Вот поэтому мы, мы ждем Одесситов, мы ждем Одессу и очень серьезно к этому готовимся. Вы знаете, даже, даже, наверное, больше, чем мы когда-то готовились к гастролям в Европу, в Москву, в Санкт-Петербург. Вот. Ну, потому что говорят, что Одесситы – это очень требовательный зритель. У Одесситов великолепная школа. Исторически сложилось так, что здесь очень сильные музыканты. Ну и консерватория, оперный театр, школа Столярского. Тут громаднейшие традиции скрипичной школы, фортепианной школы. Поэтому мы э, с огромным уважением относимся. Э, Одессита на Мекине не проведешь. То есть вот как э, музыканты говорят, что привезли шару. Понимаете, мы, угу. мы этого позволить себе не можем. Что ж, мы об одесском концерте еще немножко позже поговорим обязательно. Вот расскажите о том, как вас встречают в других странах в Европе, на других континентах. Знаете, как раз получилось так, что 11 января 1939 года был издан приказ о формировании нашего коллектива, и вот в прошлом году, 11 января, на сцене громаднейшего зала концертного в Валенсии в Испании я поздравлял коллектив с 75-летием. Мы находились в большом европейском туре по Испании, Португалии, Италии и Сербии. Последний концерт у нас был в Белграде, 4000 зал, полнейший аншлаг, битком набитый зал. Вот. Поэтому Европа всегда такую форму, как ансамбль песни и танцев, встречала на ура. Вот. 95% программы это составляли, это была украинская тематика. 5% это были как бы страны и республики, которые окружают нас. Там были молдавские танцы, белорусские песни, немножко русских песен. Вот. Поэтому... Последних 15-20 минут каждого концерта это зал стоял, просто скандировал. Ну а когда в конце выносился флаг Украины, mm -hmm. мы были как раз в тот период, когда начиналось уже противостояние, волнение, волнение да, поднимался Майдан гидности. Вот, все понимали и знали, что, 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 происходит на Украине, что люди отстаивают свой завтрашний день. Поэтому флаг Украины встречался просто бурными овациями. А финальная песня «Рыбета стогны дни про широкие» на ну, слова Шевченко вызывал просто бурю эмоций. Вот. Это шквал... такое, да? Да, Этим мы, мы делали фрагмент. Это был бесовочный номер уже, как бы заключение всего с хором, балетом, всеми солистами. Ну, скажем так, это, этот это духовный гимн Украины, рыбодостовный гимн, гимн про широкий. Сегодня, как, впрочем, и всегда, главной целью вашего ансамбля является воспитание патриотизма и поддержка морального боевого духа воинов. Да, и сегодня это вот как никогда актуально. Да, вы сказали, что вы уже посетили все горячие точки и на востоке страны, и в принципе по Украине, там, где наши военные сегодня проходят подготовку военную. Вот расскажите об этих встречах. Вы знаете, это лучшие концерты. Вы знаете, солисты, которые проехали весь мир и, в принципе, видели многое, говорят мне, Дмитрий Жанович, это лучший концерт в нашей жизни. Это, это неизгладимое впечатление от эмоций, от глаз этих ребят. Вот, нужно видеть, как вот начинаются концерты, они вот немножко в каком-то оцепенении, они не, не, не раскрепощены, они заняты не еще не той тревогой, они заняты мыслями, вот теми, мыслями о войне. И вот вторая, третья песня, какая-то композиция, они оживают, они, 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 они просто вот расцветают. И знаете, что говорят, особенно женский состав нашего коллектива, они необычайно красивые эти ребята. Вот говорит, ну нет некрасивого лица, знаете, что такое духовность, что такое э, э, та идея, которую несут внутри себя, она выражается на, на лице. Вот за каждого хочется выйти замуж, они говорят, понимаете? И нужно видеть те эмоции, когда после концерта они бегут в поле, нарывают каких-то там цветов уже немножко подсох, подсохших и несут вот частичку. Может вам в дорогу дать банку тушенки? Может вы голодны? Вот на самом деле ансамбль ведет очень большую работу и мы спим в палатках, мы спим в казармах, мы, мы едим то, что едят Снимем они. Там, вы, понимаете, это, это такая радость от общения, от того, что ты можешь прикоснуться к этой истории героической и чем-то помочь, чем-то полечить душу хотя бы там на, на час, на полтора. Мы были в Краматорске э, через 10 дней после того, как был э, обстрелян этот город. Было очень много жертв, люди боялись выходить на улицы. Но когда мы приехали туда, у нас было четыре концерта в один день. В 9 часов утра мы выступили перед воинами АТО, в 11 перед Национальной гвардией, в 2 часа были у пограничников, и в 5 часов был концерт в Центральном доме культуры Краматорска, тысячу мест. И каково было мое удивление, что был полный аншлаг, переаншлаг. Все балконы, а все, вы понимаете. То есть мы понимаем, что этот город на 80 процентов как бы смотрит в сторону России. И только 20% возможно там, там проукраинско настроенных населений. Но когда пришли дети с разрисованными лицами, как на футбол, в сыне желтые кольоры, и когда все сектора балконов висели у, увешанные украинскими флагами, у меня было впечатление, что где-то в Ровно там, или в, во Львове, в Черновцах, но не в Краматорске. И вот это дыхание зала, когда закрылась сцена, и еще минут 15 люди просто стояли и скандировали «Слава Украине! Слава героям!» Украина по надусе. Ну, и Каждый буквально номер воспринимался ну, ну, вставанием, с бисом, с Браво. Но же самое страшное, когда подошли люди после концерта и спросили меня, почему за 24 года независимости коллектив такого уровня приехал к нам впервые. Вы понимаете, у нас все время не хватало денег. Почему? У нас не было бензина, у нас не было денег на то, чтобы отправить 800 километров, какой ужас, там, или тысячи километров. Хотя... Никогда у нас не хватало средств для того, чтобы показывать сам, все то самое лучшее, что есть у нас. Поэтому концертные залы наполняли какие-то гастролеры из Заеши, не всегда хорошего уровня. Понимаете, нас пичкали какой-то второсортной продукцией из-за из границы. Вот. Но, но свое самое лучшее. У нас же прекрасные национальные коллективы разножанровые, разнохарактерные, действительно то, чем можно гордиться, то, от чего встают залы во всем мире. Вот. А у нас нет денег, чтобы провести эти коллективы по, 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 по Украине. Мы не могли доехать до Луганска, до Донецка. Я в свое время спрашивал э, Луганское управление культуры, почему вы не приглашаете? Да, это дорого, вы что, привести такой коллектив? Но мы вот сейчас рискуем. Мы везем более ста человек в Одессу, мы понимаем, что это очень затратно, но, но мы также понимаем, что кроме зоны АТО, кроме наших основных обязанностей по обеспечению... Рядовым людям тоже нужно поднимать... Ну да, мы долгое и... время говорили лозунгами «армия с народом», «народ и армия едины». Что такое армия и народ? Армия и есть народ. Кто там служит, кто, кто защищает? Почему мы, вот народ и армия, почему мы разделяем? Это единое целое, это детище народа. Поэтому мы должны быть и в, и в войсках, мы должны быть и с народом, потому что вы понимаете сейчас, вот Харьков, допустим, Днепропетровская, Одесса, это города, которые постоянно... Э, то одно, то другое, постоянно какие-то взрывы, грани, постоянно какая-то стрельба, понимаете? И мы понимаем, что люди должны видеть то, что мы вместе. Я хочу, конечно, передать адеситам огромный привет от артистов и музыкантов нашего коллектива, заслуженного академического ансамбля песни танцев вооруженных сил Украины, и пожелать в первую очередь мира, добра, благополучия и вот единения, единения. Сегодня вот Настолько необходимых понятий, чтобы мы были вместе и были сильными. Нам есть чем гордиться. Мы ни от кого не должны зависеть. У нас богатейшая история, богатейшая культура. Вот. Редко какие страны могут европейские похвастаться этим. Понимаете, вот недавно у нас был концерт во Дворце Украины, в Национальном Дворце Украины. И с нами пели два испанских выдающихся тенора, которые приехали вот на один концерт. И когда мы с ними знакомились, они говорят, о, милитарий ансамбль, это бум-бум-бум-бум. Я говорю, бум-бум, пойдем на репетицию. После репетиции они обнимали меня, целовали, говорили, гранд маэстро, вы, у нас нет таких коллективов. У нас либо играют оперно-симфоническую музыку, либо фольклорную, либо джазовую, либо там поп-музыку, либо рок-музыку. Вы играете все. То есть концерт был разнообразный от классики до, до мировых хитов э, шлягерных хитов ну вот они были поражены удивлены что мы знаем и классическую музыку и джазовую и эстрадную музыку Поэтому, да репертуар вашего ансамбля действительно это все самое лучшее что есть наверное да, вот, что собрано в музыкальном да, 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 песенном да. творчестве украины вот как вы его формируете как вы создаете знаете, тринадцать лет, вы упомянули, что тринадцать лет я руковожу этим коллективом, когда я в него пришел, я понимал, что его нужно усовершенствовать, чтобы он был эм, разным чтобы он мог играть от, для от, разной да, аудитории. Да, да, от, от духовной музыки, от старинных кантов каких-то петь, до джаз-рока, до, до свинга, до джаза. До, до... И точно так же балетная трупа, она танцует не только в какие-то армейские, флотские пляски, она танцует и классические постановки, и деми классику, и свинги, и рок-н-роллы. То есть это то, что нужно абсолютно для всех. Мы едем в молодежную аудиторию, мы делаем свою программу. К 8 марта, пожалуйста, женская программа, к Новому году, к Дню независимости, к Дню Вооруженных сил Украины. У нас за эти годы накопилось более 600 произведений на, на вот все случаи жизни, на разные случаи жизни. Сейчас вот по, по телеканалу Интер вы можете смотреть рекламу, которая идет, вот, праздничного концерта, который будет 9 мая. Весь концерт с нашими звездами, он на базе нашего коллектива. Вот, замечательную программу отсняли сейчас на 8 мая, будет у Савика Шустера вышел за форматы своего как бы реноме, это, да, это будет программа музыкальная, воспоминательная, не дадим приватизировать победу. Это песни сопротивления всех стран, которые участвовали в антигитлеровской коалиции. И вы услышите песни в исполнении нашего ансамбля, там и хора, и, и солисты, и оркестр. Это песни французские, французского сопротивления, итальянского, польских партизан, югославских партизан, даже э, песни еврейских партизан на Идыше мы будем исполнять. Все это мы сделали за неделю, оркестровали, инструментовали, выучили э, на языках оригинала, и вы увидите, как солисты с этим справлялись. То есть очень универсальный коллектив. Я знаю, вы сами пишете музыку к Я некоторым немножко произведениям. пишу, потому что мало кто из композиторов обращается вот к этой тематике высокого гражданского звучания песен, те, которые нужны сегодня. Вот. Но пишем, пишут мои солисты, тоже очень, очень удачные композиции. Вот. Кое-что из этого мы привезем, пишут у нас композиторы, члены нашего коллектива, инструментальную музыку, которую вы услышите. Вот. Надо отметить, что собраны артисты со всей Украины. У меня есть солист, крымский татарин. Исмаил Куртумеров, родители которого остались жить в Крыму, он патриот, он закончил консерваторию, работает в нашем коллективе. Сегодня он, да, с вами в Украине? Да, безусловно. Солистка Алина Башкина, ее родители живут в Донецке, она поет у нас, и когда она вспоминает об этом, слезы наворачиваются на глазах. Игорь Мамушев, наш композитор, великолепный пианист, его родители в Луганске. Вот, то есть э, Полтавщина, Сумщина, э, Львовщина, Ровенщина. Есть э, э, с Одесской области Юра Ковальчук, прекрасный солист, который сейчас представлен э, на голосе Украины э, в команде. То есть это одна такая маленькая Украина внутри нашей Вы огромной, понимаете, да, И мы Украины. живем дружно. Мы живем дружно, мы делаем общее дело, и это дело вот приносит такие результаты, что коллектив очень популярен сейчас и, и, и за рубежом мы получаем приглашение. И очень много работы в Киеве на государственном уровне. Ни один вот правительственный концерт не обходится без, без участия нашего коллектива. Мне это очень приятно как у другу. Да, вот вы сказали, что пишете, да э, создаете, да, музыкальное произведение и не боитесь экспериментировать. Ну, безусловно. То есть это не только военная песня, это не только украинская ну, без... песни? Мы, мы давно поломали эти шаблоны и стереотипы о том, что военные коллективы должны вот играть марши, петь патриотические песни, все. Я же говорю, диапазон репертуарный, он, он ну, абсолютно обширный. Я счастлив как художественный руководитель тому, что вот мы можем делать и имеем право делать все. Вот национальные коллективы, допустим, ансамбль танца Вирского, они могут танцевать только вот композиции украинские, потому что это национальный танец. А вот, но чем новым, каким новым проектом вы сейчас работаете? Вы знаете, у нас очень много заказов. 23 мая мы должны выступить у вас в театре. 30 мая у нас уже концерт будет во дворце Украина. Мелодия для двух сердец с Виталием и светланой Белоножкой. Вот, но И это будет больше лирический да? Это, этот концерт, концерт будет патриотический вот они хотят собрать в зале участников ато госпиталь центральный военный ирпенский госпиталь они хотят собрать вдов солдат погибших и он будет лирический и патриотический этот концерт я думаю, что будут транслировать его, потому что эти эти концерты транслируют в, очень часто в течение Да, но года. вернемся к концерту, который состоится 23 мая в Театре музыкальной комедии в Одессе. Вот заинтригуйте еще чем-нибудь наших зрителей, у нас осталось несколько минут. Конечно же, мы при, при, привезем подарки для одесситов. Я не хотел бы открывать интригу. Да и вообще говоря, знаете, хочешь насмешить небеса, расскажи им о своих планах на завтра. Но я скажу, что это будут замечательные неповторимые песни Утесова. Одесской песни, да. Безусловно. Утесова, Дунаевского, Цвасмана. Они будут объединены в такую театральную, музыкально-хореографическую Вот, Мы, конечно же, споем с залом. Да, кстати, вы часто просчитаете. Самую да? любимую песню Одесситов. Вот. Какую, на ваш взгляд? Ну, ну вы вытягиваете меня. У Черного моря. Вот, конечно же, будут премьеры наши, будет хореографическая постановка Бессмертие, которая недавно родилась в нашем коллективе и всегда воспринимается просто стоя на ура вот будет классический блок академический будет инструментальный блок, будет блок украинских народных песен и танцев, будет молдавский танец вот потому что это наши соседи и соседи Конечно. одессы вот. то есть два отделения скажем такого ферического спектакля, который не оставит равнодушным никого я надеюсь. Кроме того в рамках этого этой поездки мы обязательно выступим у моряков наших, и обязательно выступим в Одесской академии. Сегодня было руководство академии. И мы обязательно придем и скажем спасибо нашим морякам, нашим курсантам, нашим солдатам. Вот. Ну и центральным событием, конечно, все-таки будет в театре Водяного вот этот вот концерт скажем вот так, вот первый, но, надеюсь, не последний. Конечно. И вот буквально последняя минутка. Вот вы сегодня приехали к нам в Одессу. Чем вас порадовало? Чем порадовало Одесса? Одесса? Она, замечательный город. Тем, что по дороге был дождь, мы ехали рано утром, в 4 утра я выехал из Киева, вот, а приехал в Одессу, выглянуло солнышко. Она чистая, она теплая, она приветливая. Вот, она такая, как, какой я ожидал ее увидеть, какую мы, мы, мы любим, понимаете. Не будет времени у нас, может быть, сходить к морю, потому что я сегодня еще буду на одном эфире, и завтра с самого утра очень занят буду, но... Ну, уже в по мае случае, после концертов. Вы знаете, самым большим подарком будет, тепло. будет то, что 23-го этот концерт состоится в день моего рождения, и я буду праздновать вместе с вами его. Ну, это самая большая тебя. интрига. Приглашаю, приходите, пожалуйста. Спасибо приходите вам, до встречи 23-го и шикарного вам анжелага. Ждем вас, Одесса, ждем. Уважаемые телезрители, песня нам жить и любить помогает, поэтому пойте всегда, когда есть у вас возможность, и слушайте песни заслуженного академического ансамбля, песни танца военных сил Украины. Напоминаю, сделать это можно будет 23 мая в Одессе в музыкальной в театре музыкальной комедии. А на этом я прощаюсь с вами. Приятного вечера. До свидания. Впервые в Одессе. 100 первоклассных артистов на одной сцене. Оркестр, хор, балет, солисты. Легендарный коллектив, ансамбль песни и танца вооруженных сил Украины. Украинские народные песни, произведения Утесова и Дунаевского, мировые хиты Силин Дион, Андреа Бачелли и Лары Фабиан и настоящая феерия народного и современного танца. Не пропусти! 23 мая. Музкомедия. Справьте по телефону 704-52-74. Живой звук.